автор музыки и слов Марк Таридов. Ну и сегодня еще одно событие здесь, в этом зале происходит. Практически мы с вами, но ну, я имею в виду, последний раз видимся. Вот. Не знаю, для кого-то, может быть, это радостная новость, для кого-то, может быть, грустная. Я все-таки надеюсь, что, наверное, для большинства ну, наверное, грустно. Я хотел бы, в свою очередь, поблагодарить творческий коллектив нашего центра досуга, так громко назовем, да? Мне всегда было приятно работать с нашими творческими людьми. Я всегда говорю, что такому коллективу, какой есть у нас, может позавидовать любой дом культуры города Омска. По творческому напору, по профессионализму, по желанию работать, по желанию нести радость в массы. Ну и вот напоследок мы решили что-нибудь вместе изобразить, так чтобы запомнили. Шуточная песня Александра Яковлевича Розенбаума «Чемоданчик». В калитке постоит мой чемоданчик. Закровел я на пупняке, Пустив резинку в пащике, Был капитан я, но список с парохода Теперь всплывал я из леса по реке. Был капитан я, но список с парохода

своего лишь только старый, чем отдачи. Я приглашаю на сцену творческий коллектив Центра Засовых Современных. Прошу вас.